Здравствуйте, мои прелестные, мои самые-самые волшебные, самые дорогие для меня. Тема сегодняшней отливочки будет звучать так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Подумайте о себе. В студии у меня раскаленный розовый воск. Отливаем, отливаем. Что же у нас стучит? Гремит, ну буквально стоит на вашем пороге. Пока остывает отливочка, придите в спокойное расположение духа, подумайте о себе, назовите свое имя и будем смотреть на классической колоде. Да? Классическая колода, ярко говорящая, в общем-то, как все колоды абсолютно. Да? Ну вот классика опять попросилась, не могу ей отказать. Итак, что же у нас стучит? Давайте на каждый вопрос я возьму по 3 карты. Что у нас стучит? Встреча с жезловой королевой. Стучит. Угу. Ну, сразу скажу. Здесь какое стучит, захочется. Вам захочется побыть одному, побыть одной. Либо знаете как? Вы всегда шли в сторону социума, а здесь захочется развернуться и пойти в сторону себя. А кто я такая? А зачем я сюда на землю пришла? Какие мои там глобальные задачи? Ну почему нет? Потому что это отшельник. Захочется побыть одной. Либо здесь это обратите внимание, наконец-то обратите внимание на свой внутренний мир, на свою душу. А что же хочет душенька-то моя? А может быть, ей пищу надо дать? Конечно, ей надо дать пищу. И здесь отшельник всегда говорит о духовной пище. Понимаете? Да, у вас есть мечта, у кого нет, вы, значит, ее будете прописывать. Но и важен путь, как вы идете к этому. Понимаете? Как вы идете. И как бы мир на вас не действовал, люди вокруг на вас не действовали, но ваш свой внутренний стержень, свой внутренний, да, мнение свое внутреннее, стержень свой внутренний, на который вы опираетесь. Характер, в конце концов, ваш. И я сейчас все-таки отшельника поставлю сейчас ставом. Почему? Потому что отшельник еще и целитель. Пользуйтесь моментом, и будем с вами исцеляться. Исцелить будем мы энергетику нашу, да, то есть воск сейчас вобрал все нехорошее, что есть, да, ну, а отшельник будет работать как на открытие дорог, на ваше предназначение будет работать, кто-то выбрал, кто-то еще не выбрал, но в любом случае на улучшение этой ситуации по дороге своей жизни идете, и это идет, это стучит, да, то есть именно этому надо обратить сейчас, именно на это надо обратить внимание, в каком направлении вы сейчас идете. Это важно. На себя обратите внимание. Отшельник об этом говорит. Великолепно. Ну и также сейчас будет целить энергетику он нашу. Замечательно. Что еще у нас стучит? И эта встреча с жезловой, но скажу так. У кого-то реально встреча с женщиной, да, такой вот яркой, целеустремленной. У нее всегда какое-то движение, какое-то, а целенаправленное. У жезловой целенаправленное движение в жизни. Ну, а кто-то идет по направлению, и это уже буквально стучит, и стучит по разным местам в вашей жизни, кому-то по голове стучит о том, что, ну, в конце-то концов, ну, у тебя есть уже талант, у тебя уже есть дар, ну, уже пойди ты в этом направлении, да, ну, что ты, не знаю, там, откладываешь, да, почему ты ничего не делаешь, девятка же кубковая, да, девятка кубковая, где здесь движение? Ну, нет здесь движения. Вот я имею то, что я имею, да, и все, и большего чего-то и не хочу, как говорится, да, то есть здесь нет движения, здесь буквально герой карты сидит такой умный с красной челмой на табуреточке. Да, у меня есть некая стабильность в жизни, а какой-то другой рубеж, да, я взять не хочу. Почему? А потому что меня устраивает эта такая некая стабильность, да. Так вот, здесь момент того, что это стучит. Но стучит и другое. Исполнение какого-то желания, малого или большого,
которым поможет какая-то жезловая королева. То есть она с добрыми намерениями. Если бы какая-то карта другая была, и здесь дно колоды Иерофант, конечно, обязательно добрые намерения. То есть какая-то женщина реально своими действиями вам поможет исполнить ваше желание. Супер! И это стучит. Это на пороге. Замечательно. Гремит. Гремит. Так, стучит еще одну карту. Подождите. Угу. Какая-то ситуация, либо чей-то приход-уход. Какая-то ситуация, скажу так, здесь кто-то откроет второй денежный канал себе, получится открыть второй денежный канал. Кто-то здесь будет в состоянии сомнений, вот такие сомнения, как, а вот какая чаша перевесит, да, вот это вот состояние. Оно, кстати, совсем, либо будет мешать вам как раз, вот эти сомнения будут вам мешать, поэтому не сомневайтесь. Все продумайте, вы очень умненькая, видите символ? Очень умненькая вы, подумайте и не сомневайтесь. Ну, по крайней мере, отшельник, в себе не сомневайтесь. Будьте уверенней. Замечательно. Будьте уверенней, что-то проговариваете. Жезловая королева, она добивается, она королева. Она осознанный человек, она точно знает, что она хочет. Поэтому, может быть, приоритеты стоит прописать, да. Вот это мне первостепенное дело, сейчас я этим занимаюсь. Это второстепенно, а это вообще на последнем месте. Расставить приоритеты тоже, кстати, поможет. Гремит. А что там у нас гремит? А вот греметь не надо, умеренность, да. Надо научиться владеть собой, не эмоционировать. И это поможет. Все по умеренности, да. То есть садимся кушать, вот не больше, да, а сколько надо. Примеры простые приведу. По умеренности. Кто-то раззадоривает вас на какой-то конфликт, не надо. Не надо, умеренно, да. То есть можно спокойно договориться. Либо человеку спокойно объяснить. И так во всем. Но в первую очередь здесь человек собой владеет. Он научился это делать, да. Даже если вот, а зачем эти лишние эмоции, да? То в плюс, то в минус. В какие-то крайности впадать. Не для нас это, да. Мы себя ровно держим. И все в меру. Умеренность. Все в меру. Все в меру. Ну и, конечно, инсайты. Здесь будет помогать логика, здесь будут помогать инсайты вам. Осенило. Вот встала с утра, чашечку кофе налила, есть какая-то ситуация, все, идея пришла. Вот так я ее разрешу. И она правильная, эта идея. Почему? Из потока пришла информация. Потоковые девочки, у меня все, я вас так чувствую, очень уважаю все мое творчество для вас. Кто первый раз зашел на мой канал, подписывайтесь, мои рыбочки, и давайте дальше с вами дружить. Так вот, идеи, идеи, умная голова, ваша прекрасная, умнейшая головушка, ваши прекрасные нейронные связи. Вот, независимо, сколько там вам лет, да, у кого-то по этой карте зрение улучшается, слух улучшается, улучшается интуиция, чувствование ситуации и владение собой. И мне хочется, пусть не обижается отшельник, но поставить вот еще один ставь, и это умеренность. Мы идем к своей цели, и здесь чистые намерения. Чистые намерения тоже очень важны. Для того, чтобы исполнилось какое-то ваше заветное желание, большое желание, необходима чистота намерений. А чистота намерений, символ чистоты намерений – это лилии. Они изображены на этой карте, они у меня в студии, да, то есть такой двойной символ совпал. И это всегда очень хороший знак. Чем чище у вас намерение, тем больше вас Вселенная поддерживает в любых ваших начинаниях. И есть, мне очень это нравится, хочется сейчас сказать. Вот если мы обратимся к одной из религий, да, то там такая прописана мудрость, очень классная, которая мне нравится. Смотрите, когда мы какое-то намерение в своей голове прокручиваем, это уже есть поступок. То есть Творец наше даже намерение считывает. И если мы желаем всем счастья, это же прекрасное намерение, прекрасное. Какими событиями жизнь возвращается? Хорошими событиями, счастливыми событиями. Поэтому это
это реально стучит, да? Ну, кому-то вот прямо Вселенная стучит так в душу, в сердце. Открой свою душу для светлых, открой, пусти туда свет. Хорошо, гремит. Деньги, деньги, мои хорошие, денежки гремят. Вот, кто-то здесь так сложно их зарабатывал, символ есть на этой карте. Либо какие-то известия, да, что-то вот сложно вам дается. Наконец-то это разрешится, движение там будет. Почему? Рыцари меняют жизнь. Поэтому гремит какой-то подарок от молодого рыцаря. Ну, может быть, он не так молод, но молодится. Подарок какой-то, денежный, материальный подарок. Это гремит, это прям на пороге стоит, понимаете? Ну, точно гремит это, когда это произойдет, мои хорошие. Это происходит вот прямо здесь и сейчас. В духе уже это событие произошло. Вы получили долгожданные деньги, вы получили долгожданные документы. Эта ситуация сдвинулась с мертвой точки, а то не сдвигалась, да, стояла на месте. Что-то сложно вам давалось, теперь легче пойдет. Легче теперь пойдет все. Вот, вот она, эта любовь. Ну, не доверяете вы, что-то устарело. Вот что-то устарело, кто-то не дотягивает до вас. Если вы сейчас вот подумали о своем партнере, да, он понимает, что так нельзя. Он не дотягивает до вас. То есть здесь надо что-то новое строить. Здесь ремонт какой-то нужно делать, да. Видите, какое на фоне карты, какой старинный замок, который бы уже надо бы отремонтировать. Так вот, чью энергетику-то здесь надо подремонтировать, да? Так, может быть, вообще снести и новое что-то построить, да, полностью прокачаться по каким-то вопросам. Ну, кому-то вы здесь не доверяете, кто-то здесь будет, конечно, вам, может быть, в чем-то признаваться, много слов говорить по чашам, да. Будьте осторожны, кто-то даже врать может, да, поэтому будьте осторожны. И здесь девочка, она в таких вот перчаточках, да, а это говорит о том, что будьте осторожны, особенно, может быть, с какими-то новыми знакомыми. Будьте осторожны, вот сразу, так сказать, свою, не будьте вот таким рубахой парень, понимаете? Вот, почему? Потому что это пока только вот доверяй да проверяй. Ну, вот об этом, да, дно колоды Луна. То есть, если бы даже жрица вышла, это бы утаивание было информации какой-то. Луна очень часто говорит о том, что какой-то обман, да, поэтому с какой-то информацией, вот почувствуете ложь, да, так прямо и скажите. Нет, только честность. Вот если честность между нами будет, доверие, тогда наши отношения будут существовать дальше. Нет, вот не приемлю, я не приемлю любое вранье. Ну, мне противно просто. Самой противно и душе моей противно. Вот здесь об этом. Понимаете? Либо по-другому скажу, что гремит. Предки помогают вам зарабатывать. Либо какие-то подарки. Научитесь принимать, вот принимать подарки научитесь. Допустим, ваши взрослые дети захотели вам что-то подарить. А вы говорите: "Да нет, не надо, мне не надо вот это". Как пример приведу, да. Мне не нужен этот ремонт, не нужна эта, новая мебель, да, мне вот и так, как говорится, сойдет. Ну, научитесь вы принимать уже. Но если они хотят для вас это сделать, да, научитесь это принимать. И будете в новом ремонте, в новой квартире, с новой мебелью. Уже другие энергии будут совсем. Здоровья будет больше и настроение будет лучше. Ну, просто как пример, мои хорошие. На пороге стоит. На пороге стоит рыцарь мечевой. Ага. Так, скажу так. Вот лучше рыцаря мечевого вообще не встречать. Вот я всем желаю не встречать в своей жизни мечевого рыцаря. Скажу почему. Потому что человек не слышит никого, он слышит только себя. Он привык всех обижать. Понимаете? Поэтому, ну, здесь не так страшно. Ну, в общем-то, как всегда. Я не люблю, знаете, вот не так страшен черт, как его мулюют. Я это вообще не люблю. Десятка кубковая и пентакливая десятка. Десятка кубковая, да, и пентакливая десятка. Две хороших карты. Поэтому я скажу так.
на пороге стоит какие-то новости, которые по итогу, да, вроде бы они и волнительные, вроде бы за кого-то и можете переживать, но кончится эта ситуация, закончится, все хорошо. Десятка кубковая. Либо кто-то резко появится на вашем пороге, резко появится, да. Может быть, знаете, шел с такой вот, бывает человек говорит, ну вот я ей предъявлю, я ему вот предъявлю, я ему вот все выскажу. А когда увидел вас, когда увидел вот, да, столкнулся с вашей энергией, понимает, что да нет, тут все можно как-то полюбовненько. Здесь можно все мирно. И мне хорошо от этого будет, и ей будет от этого хорошо, понимаете? Человек, когда увидел, услышал ваш поток, да, он перестает быть вот таким резким каким-то. И что здесь на пороге стоит? Хорошие большие деньги, у кого-то наследство, у кого-то хотели эту сумму, вы эту сумму накопите, она у вас появится просто, да, у кого-то волшебным образом реально появится, и на все хватит, не переживайте, хватит на все, и даже останется десятка пентаклей, поддержка придет от семьи, понимаете, от близких людей, от родных людей. Придет поддержка здесь, и это на пороге стоит. Получится по десятке пентаклей все, что связано с ценностями, с деньгами, все, что связано с помощью Вселенной. 10 помощников. Как вы можете? Вот стоит то, что на пороге не исполнится по десятке пентаклей. Это не может быть. Понимаете? Этого не может быть. Почему? Потому что если 10 ангелов вам помогают, вам подвластно все. Просто вы любую ситуацию, мало того, что вы развернете к себе в плюс, так вы еще и польза всем будет от этого. Понимаете? Польза. Почему говорят, загадывай желание не во вред другим людям? Вот это очень важно. Почему? Потому что это, если какое-то глобальное желание, допустим, какой пример можно привести? Сейчас скажу. Ну, простая благотворительность. У вас чего-то много. У вас много там футболочек, кофточек, да, которые еще... А у кого-то вот, ну, прям необходимы эти вещи там, этому человеку. Ну, помогите. Просто подарите, да. То есть в пользу. И тогда Вселенная в 10 раз больше даст. Здесь об этом. Как пример. Какое-то радостное событие. Радостное событие на пороге. Будьте счастливы. Будьте счастливы не только вы. Дети ваши будут счастливы, внуки ваши будут счастливы, семья будет счастлива. Какое-то радостное событие. Вот. И когда они смотрят на радугу, на радуге 10 час, вот оно счастье. Поэтому что стоит на пороге? Вы испытаете настоящее счастье. Вы испытаете настоящее счастье в моменте, мои хорошие. В моменте. Но я больше считываю, что за себя и за своих близких, потому что десятка пентаклевая. Вот какое-то счастливое событие в вашей семье. В вашей семье. Так, что у нас с отливкой? Ну, чистка прошла хорошо. Посмотрите, как гладенько. Посмотрите, какая гладкая поверхность. Да? Опять у нас тут стрелка. Ну, о том, о чем я говорю. Дороги были закрыты, дороги откроются. Вот почему. Потому что стрела будет вам ясно понимать, куда вы идете и зачем вы это делаете. Ясно будете понимать, все представлять. Вот, что еще стучит, гремит на пороге, стоит? Вот столько много негатива. Посмотрите. Дороги открылись, потому что было много препятствий. Либо кто-то распускал здесь про вас сплетни. Вот. Но почему-то этого человека разоблачат. То есть этому человеку не будут верить. Даже если он грязь на вас будет лить, на этого человека, ему этому человеку верить не будут. Почему? Знают про его такой грязный язык, при всем уважении ко всему человечеству. Просто знают про этого человека, что у него грязный язык. Что еще мне здесь показывают? Очень интересно. Так,
стучит, гремит, на пороге стоит. Здесь какое-то... Либо отдыхать поедете, показывают какое-то спокойное место, где вы наполняетесь. Да. И вы так вот, не знаю, кто-то вот здесь сидит за кресло-качалка и читает книжечку, да. Кто-то здесь хотел давно, допустим, отоспаться, чтобы вообще звуки посторонние не мешали, и вы создадите себе эту ситуацию. И за этот сон вы восстановитесь, и потом все пойдет так, как надо. Здесь кто-то в своем пространстве не допустит свинства какого-то. Ну, реально, вот морда какого-то кабана с пятачком, да, свинство. Либо человек по отношению к вами, и вы уже как-то, ну, скажете, это просто не мой человек. Вот чье-то свинство, да. Но я так понимаю, что это, там, видите, как, оно не дойдет до вас, это не коснется, это свинство не коснется вас. Что еще хочу сказать? На пороге стоит. На пороге стоит какое-то свидание. Кто-то один, либо вы, либо он хочет больше этого свидания, но свидание это состоится. Что еще? Угу. Выбор будете делать. Стоите. И не та, и не та. Смотрите, у кого-то первый есть вариант, первая дорога, вторая. Ни первая, ни вторая дорога вам не подходит. Вам подходит третий какой-то вариант и третья дорога. И она будет правильная. Что еще? Мельница, перемелится, мука будет. Кто сейчас сильно переживает, знайте, перемелится, мука будет. И это пройдет, как сказал царь Соломон, да? Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит, на пороге стоит. Будете в центре внимания, вы будете в центре внимания. Вас показывают таким цветком красивым мироздания. Либо это душу вашу показывают. Очень красивые люди зашли с красивыми душой. И пищу. Цветок надо поливать. Цветок без воды, без почвы. Что у нас? Просто гибнет. Давайте и духовную, хорошую, нужную пищу своей душе. Спрашивайте, что вашей душе сейчас на данный момент времени нужно. Это очень важно. Ну и опять в последнее время вот у меня все какие-то волшебные ключи льются. Я очень рада. Ну, во-первых, убирается какая-то магия, потому что ключ в Ленорман это глубоко магическая карта. Сейчас какой-то вот воск вобрал какую-то магию. Да, мы благодарим светлых за такую проделанную работу. Самого Творца, архангелов, ангелов-чистильщиков. Благодарим, мы стали чище с вами. И ключ на пороге стоит, да, ключевое событие. Для каждого свое. Да? Может быть, кто-то не обращал на что-то в своей жизни внимания, и вот теперь сама судьба говорит, вот я тебе показываю ситуацию, вот, решай, вот, да, как ты в этой ситуации проявишься, как человек, ты с человеческим лицом вообще, либо ты с каким лицом, вот здесь об этом. Важно не потерять человеческое лицо. Сегодняшняя отливка мне об этом говорит. Важно очень в ближайшее всегда, важно всегда не терять человеческого лица. И знать, что мы люди, мы созданы по подобию самого Творца. На этой нотке завершу. Ставьте лайки, пишите комментарии. Кто первый раз зашел на мой канал, подписывайтесь. Кому очень понравилось, есть такая возможность, шлите донаты. Благодарю. Да прибудет вам миллионы раз больше, чем вы мне донируете. Заходите ко мне на площадку Яндекс.Дзен, на мой телеграм-канал. Заказывайте личные расклады, личные восковые отливки, личные чистки. Все вопросы мне на WhatsApp, номер телефона указан под каждым моим видео. Ваша Ольга, канал Таро Психология. Всем добра, любви и счастья. Пока-пока.